Всем привет, с вами я, Блейд, и сегодня мы будем играть с вами в 99 ночей в лесу, и будем с вами выживать. Так, давайте вот этим чувачкам зайдем. Ладно, я продолжу видео, когда мы уже запустимся. Так, ребята, мы уже запустились. Так, давайте тогда начинать, что ли. Ну что ж, какая у нас сегодня цель? Если будет какой-нибудь ивент, ну типа метеоритный инопланетянин или какой-нибудь там еще другой будет, то мы его должны обязательно пройти. Например, если будет инопланетянин. Ну ладно, ребята, я к вам вернусь, когда мы уже нормально так базу прокачаем. Ребята, вот тут вот уже когда мы новую карту прокачали, заметил, что у нас заспавнили зимний биом. Офигеть. Круто. Так, что? Как так? Ладно, хорошо. Ребят, короче, я тут заметил, что все. У меня только один челик остался. Только один челик. Это пипец. Она, извиняюсь, это она была, Алина. Блин, я-то откуда знал? Я не заметил, что это она была. Ну ладно, давайте продолжать. Ребят, короче, мы уже вместе с моим другом, моим Тимой, сделали уже нормально так. Хорошо базу, уже 4-й уровень костра. Мы вместе с ним много чего уже успели залутать. Я сейчас уже иду, ребята, лутать снежный биом. Ну, просто уже надо. Тем более, мне до сих пор старый мешок. А мне очень сильно уж нужен новый. То есть хороший мне нужен. Так. Такое. Это этот. Я подумал, это полярный медведь. Ну ладно, я тогда сейчас иду уже. Тогда тут пока еще деревьев порублю. Ну ладно, вернусь, когда мы уже будем более хорошо развиты, когда начнется любой ивент. Ребят, короче, начался ивент, как я понял, это у нас сейчас. Так, сейчас я все уберу, желтое уведомление, миллиард прям. Сейчас вот начинается ивент, эти падают. Ну, это уже я там все эти задания с этим связаны, с этим ивентами я уже выполнил. Но это отличное время, чтобы пойти порубить деревьев. Ну ладно, я тогда скоро к вам вернусь. Короче, ребят, вот тут мы уже построили такую вот базу. Добыли 5-й уровень костра, я тут подумал. А что будет, если мы сделаем АФК-базу? Интересная идея, но давайте тогда челику что напишем. Для нее понадобится довольно немало так ресурсов, но первым ресурсом это, наверное, будет сразу же являться дерево. Что нам нужна аж там грядка и кастрюлька. Ну, ребят, не знаю, если, конечно же... Ого, он написал. Ну, значит, АФК-базу будем строить. Так, кстати, я уже успел довольно хорошо так прокачаться. Я, в принципе, уже частично знаю, как ее надо строить. Только если вот мы там заперемся, то больше никогда оттуда и не выйдем. Потому что у нас нет класса декоратора. Значит, сейчас все абсолютно дерево нужно будет тратить вот сюда вот. Отлично, все нормально. Делали целых 9. Мы уже знаем, что нужно 2 вот этих. 2 вот этих вот. План участка фермы. Давай. Вот так вот. Отлично. И в принципе тут еще нужно вот эту вот кастрюльку. Вот. Горшок чего с посудой? Как так-то? Ну ладно. И все, получается, уже АФК-база потом будет готова. Лучше сразу же, ребята, я тоже буду. Ну ладно. Так, что? Все, у нас уже сова проснулась. Ладно, ребята. Я буду ждать. И короче, мы сейчас будем вместе с игроком собирать различные ресурсы. Ну что ж, давайте начнем.
начинать. Всем. Ну, ладно, я скоро вернусь. Ребят, короче, я вот что-то как-то неправильно тут все поставил. Ну, короче, у нас хорошая получилась такая вот мини-база. Короче, в любой момент можно туда будет зайти, просто он там тушенка готовится, например. Вот тут давай тогда сейчас еще одну что-то приготовим. Так, еще что-нибудь есть? Еще одна морковка. Не, морковки еще одной нет. Мы тогда сейчас, наверное, будем еще больше развиваться, и тут уже не зависит, типа, как мы что будем. Может, и проживем 99 ночей. Ну что ж, я, наверное, включил там, так, где мы, какое-то хотя бы достижение, хотя бы какое-то достигнем. Ну, типа, например, 50 дней проживем или больше. Ну что ж, ладно, давайте, ладно, скоро я к вам вернусь. Короче, ребята, сейчас мы вместе с игроком, я пошел к нему лутать, он нашел рубиновый сундук. Он у меня, как обычно, достался такой золотистый. Знаете, такой, который при открывании рубиновый сундук. Нифига себе, челику из него бензопила выпала. Повезло. Короче, так, вот тут у нас уже где-то тушенка сварилась, например, моя. Боже. Дашь? Боже. Вот, я так и хотел. Нифига себе. Русский танц. Чё он так и прыгает-то? Вы что написал? Блин, если бы сейчас... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, братан. Это очень плохо. Давай. Все, Настик. Отлично. Один номер. Расти нет. Ну ладно, я не против. Отлично. Так, отлично. Ну что ж, ребята, наверное, я сейчас с вами попрощаюсь. С вами был Блейд Официал. Всем пока. Пока.